Привет всем подписчикам, давненько не было от меня видосов, сколько уже? 3 месяца, наверное, может даже побольше. С машиной, в принципе, делал некоторые части, как, некоторые вопросы решал, там по кузову, но это отдельно будет видео, сейчас непонятно с чего, не знаю, наверное, прошу в этой ситуации помощи, короче. А на ходу, когда едешь, на маленькой скорости, это до 30 км в час, периодически начинает под днищем что-то стучать. Где-то в районе кардана, я думал, что может быть там в редукторе, там, короче, вот в этой части, наверное, вот где коробка заканчивается, до редуктора, какие-то удары по днищу. И степени, как вот, я не знаю, арматуры, короче, вот, периодически прям бьют по днищу, где-то в районе, в средней части машины. Сейчас приехал на эстакаду, залез посмотреть, и тут меня, короче, ждал вообще нифига не это, как сказать, нежданчик, короче. Пойдем покажем. Что за фигня тут была? Давай-ка. Сегодня я увидел, что, только что точнее увидел, что у меня коробка вся в масле. Я не знаю, как показать, чтобы было видно. Короче, весь карабас потекший. С чего это вообще понять не могу. Сейчас буду разбирать, снимать сначала защиту, посмотреть, что к чему там может быть. Вот. Ну и дальше вам покажу. Причем течет по ходу дела прокладка на поддоне. Вот. Сейчас дальше, короче, видно будет. Короче, ни хера мы не сделали. Стук, который был, там вообще невозможно понять, откуда там, блядь, выпуск, защита, короче, до когда она не доберешься, но тут знающие люди подкинули идею, типа, это подвесной. Но теперь, по ходу дела, надо дожидаться сервиса, и на сервисе уже там посмотрим. Так что это, можно сказать, вообще тизер, блядь, ко всей этой фигне, и что, дальше будет видно, дальше посмотрим. Ждите новую серию, я думаю, в течение там 2-3 недель, наверное, максимум месяца, наверное, я уже что-то, короче, сниму, смонтирую, выложу. И вообще вырубай.